Дається там у вас додатки. Дякую. Так. Доброго дня. Я представляю орган місцевого самоврядування одного з обласних центрів України і хотів би запитати таке питання. Ми брали участь нещодавно у іншому конкурсі 131-664, І в нас також була подана така тема, як Організація Центру адміністративних послуг в нашому місті. І наша концепція була схвалена, однак, на жаль, була недостатня кількість балів для виграшу повної заявки. І, напевно, найменшу кількість балів ми отримали за пункт бюджетна та економічна доцільність. Тобто з приводу бюджету, і я деяким чином можу це пов'язувати з тим, що вже була сьогодні запитана інформація про ремонт, про обладнання, і зрозуміло, що значна кількість коштів вона йде при організації цього центру адміністративних послуг саме на ремонт та обладнання. Чи є це дійсно таким мінусом, який міг вплинути на ці бали, на такі низькі бали? І яка тоді повинна бути частка загального бюджету, саме ремонт та обладнання, закупівля обладнання, щоб було нам зрозуміло, що ми маємо писати в бюджеті? Тому що напевно це практично основне, на що йдуть кошти, і таке питання: тобто приблизно яка кількість балів е, при е, оцінці повної заявки має бути е, це 55-60 зі 100 приблизно хоча б е, які бали отримали переможці е, конкурсу це 80 чи 60 балів дякую so if, I, if I understand the question correctly is it to what extent the budget the, um, is it's important when oh, how much how much uh, points we give in a way and and how much will go for remote yes yeah so um, i think what before i answer this you really have to see how little money in fact we have for so many applications for the last call for proposals we had 140 applications for 950000 euro oh. Перед тем, как начать отвечать на вопрос, сразу хочу, хочу сказать, сколько заявок мы получаем, какой бюджет у нас есть. И у нас бюджет был был бюджет общий 900 тысяч евро, а мы получили 140 заявок. И в результате мы можем выбрать только шесть проектов. so when we look at the budget um, it is important that we first see um, how how expensive it is in general in order to achieve the overall objective and we will of course see if there is a very high um, a very high budget, but uh, the activities are rather limited. we will, of course, give it a lower score. So, but when, when it comes to remont, i think it is also not our task to pay for renovation of ukrainian state organizations, for example, in a local authority. И Что касается теперь ремонта, то мы считаем, в принципе, что это, скорее всего, не наша э, задача — ремонтировать помещения в украинских э, органах власти. State Потому что мы в первую очередь направляем нашу проект, ну, деятельность наших проектов на гражданское общество, а не на органы власти. Or to Citizens or civil society organisations and the state. Или второй момент это может быть деятельность направленное на улучшение э, э, отношений между взаимодействия, да, между власти. гражданским обществом, гражданами и органами власти. I'm sure there will be opportunities in other programmes to finance renovation, but not in this programme. И опять же вопрос реновации могут покрываться другие программы в первую очередь, но не эта. So I cannot tell you how much, how how the percentage is of uh, renovation in the budget and uh, our um, assessment. But as a as an overall answer, I hope that this will help. Therefore, I cannot answer the question about the percentage of the ratio. But I hope that the general answer helps to understand the logic. By the way, the equipment is the same. Yes. И второй был вопрос там, да, какие баллы получают победители. 75, 55, 80? да, мы не можем ответить, потому что мы не помним, но с другой стороны, это не настолько важно, потому что там не важно, сколько баллов получил Заявитель. Главное, что он является первым в списке, а втором в списке, а в третьим, то есть можно быть первым с 30 баллами, грубо говоря, ну, условно говоря. Поэтому это не важно. Можно вопрос? Микрофон? Снова, или вы громко скажете? <кхм> Постараюсь. <кхм> Добрый день, всем. Очень приятно видеть знакомые лица. Я Кимюк Богдан, общественная организация Антикоррупционной Совета Украины. Я представляю коалицию Прозрачная Украина. Значит, вот, спасибо большое. Вот, отлично. Я хотел бы задать вопрос, но перед тем, как задать вопрос, я хотел бы дать маленький совет всем, потому что одним из приоритетов как раз данного проекта являются центры административных услуг. Вот на конкретном примере, коллеги, кто будет заниматься этой работой, вот как раз наша коалиция «Прозора Украина», она имела главной целью, она была из передовых, кто занимался внедрением центров административных услуг в Украине. Простой пример. Город Кременчуг. Есть ли в Кременчуга кто-то здесь в зале? Нет. Значит, правильно вот сказала представитель Европейского Союза, мы пролоббировали принятие решения городским советом о создании центра административных услуг. При этом мы, как представители гражданского общества, всячески настаивали на том, чтобы местная власть заложила в бюджет деньги именно на ремонтные работы. И результатом этого стала не только концепция самого центра, но и то, что городской совет принял решение 400 тысяч гривен выделить именно на реконструкцию, на реновейшн, на все эти ремонтные работы. И наша же часть осталась больше интеллектуальной и больше, э, как бы, адвокати, работа с общественностью и контроль. Все, останавливаю вас здесь. А? останавливаю вас. Да. Вопрос. А вы можете потом с коллегой поговорить об этом. А, ну, потому, и, что мы, и, ну, да, хорошо. У нас и, не и получится. Извините, пожалуйста. Тогда маленькая ремарка. Из 400 более чем 450 городов в Украине в центре административных услуг функционируют порядка 10 только. Наш мониторинг, потому что мы собираемся лучшие практики распространять, показал, что эти центры функционируют по э, разным технологиям, нет унификации процедур. Вот ставит ли за э, приоритет э, как бы данный конкурс, чтобы именно не только распространение лучших практик, но унификация процедур, чтобы центры эти могли работать по единым правилам. Это первый вопрос. И второй, который спрашивает члены нашей коалиции, э, вот такой, значит, какое соотношение э, бюджета, имеющегося, э, вернее, э, финансового отчета организации конкретно за прошлый год, ну, вот, например, в течение определенного года вот такая-то сумма была э, использована в виде реализации грантовых программ да на какую сумму при этой сумме может рассчитывать организация заявитель то есть есть ли здесь какие-то параметры четко что например не меньше такой-то суммы должно быть э, уже в распоряжении организации перед тем как она может подаваться э, на э, конкретный проект в данном конкурсе спасибо Значит, я постараюсь ответить на первый вопрос. Это можно предусмотреть, унификация. Это, конечно, зависит от готовности других муниципалитетов действительно унифицировать свои правила и подходы. Но, в принципе, такого можно предусмотреть, да. Mm -hmm. А второй вопрос, а да вопрос. вопрос? По отношению. Второй вопрос. Там нету соотношения такого четкого, но там есть вот раздел, когда полная заявка оценивается, первый раздел, Financial and Operational Capacity. И там спрашивается опыт организации, да, и вот опыт... То есть вы должны подтвердить, что у вас есть опыт, и опыт имеется в виду как в деятельности, так и в финансовом. Есть... Если вы... Ну как, ну тут, я думаю, здравый смысл больше. Если у вас были все проекты на 20 тысяч раньше, да, вы показываете нам документально, а просите от нас проект на 200 тысяч. Ну это будет как-то непонятно почему. Если это в коалиции идет. Тогда вы должны это объяснить. Да? Угу. То есть там вот есть конкретный вопрос, вот видите, четыре первых вопроса. Вот последний вопрос, есть ли у заявителя достаточные источники финансирования? И, и вот первый вопрос, есть ли у заявителя и у партнеров достаточный опыт в управлении проектом? То есть если вы подтверждаете, и так от вас зависит, как подтвердить, то вы получите достаточно баллов. А так про четкой цифры нет. Как не по налогообложению, можете я его просто сформулировать. Вот если приобретаться, например, мультимедийный проектор, и там стоимость стоимости за 100 евро, 20 евро это НДС, то на все вот эти вот налоги можно будет потом писать по бухгалтерии объяснение, что их нельзя вернуть. Или вопрос и... Смотрите, 20 евро это очень маленькая сумма. Если вы откроете основные, основные условия контракта, одна из статей там указывает, что в принципе мы принимаем налоги, которые влазят в сумму 2500 евро. То есть вам, вам даже не надо ничего не объяснять, ничего. Или оно должно составлять 2%, по-моему, если я просто не путаюсь в процентах, 2% от суммы проекта, но не больше 2500 евро. Смотрите, если вы влазите по налогах в эту сумму, то даже не надо объяснять ничего. Ну 20 евро это маленькое да, это для примера пожалуйста. Самый преступный и коррупционный налог в Украине, это всем известно, это НДС. До сегодняшнего дня, поэтому с ним связана целая цепь, целый комплекс проблем и вопросов, там связанные с Минфином с Минэкономикой и так далее, то есть которые требуется решать по ходу дела. Поэтому очень верный и правильный вопрос. Меня это тоже интересует. Значит, сразу регистрируйте проект в Минэкономики, чтобы иметь возможность работать без НДС, или сразу оформляйте вот эти вот документы свои, что мы не есть плательщиками НДС, и мы не можем вернуть НДС. Это проще сказать, чем сделать. Почему? Нет, но общественные организации не являются плательщиками НДС. Да, в тексте да, закона да. про НДС. Поэтому это возможно сделать. Нет, ну, со стороны общественных организаций вопросов нет. Тут понятно. Еще вопросы? Пожалуйста, вот вперед. У меня вопрос опять же в эту тему. Для того, чтобы мы подали в Минэкономики на получение льготы по НДС сначала вы должны зарегистрировать проект в Минэкономики и в Миде Украины. Это зарегистрировано или нет? И второе, партнерское соглашение. Свободная форма или есть какие-то требования? Потому что мы будем идти к консорциуму. По первому вопросу мы не должны регистрировать, а регистрируете вы. Вы должны, а мы получаем... Вы регистрируете весь проект. А мы вы имеете в виду не проект, а программу. Программа, программа Non-State Actors должна быть зависена. Но Министерство экономики этого не требует. Они готовы регистрировать отдельные проекты при условии, что мы их финансируем. Э, не финансируем, при условии, что мы их информируем о том, что эта программа есть. Мы их информируем, они знают. А, так что а, а, вопросами регистрации занимаетесь вы. Мид здесь не участвует. That is only the Ministry of Economy, and, в in the разрезе of each проекта. project. Every operation. Yes, every operation is per project, absolutely. I think the problem with the registration at the Ministry of Economy is that normally they ask for a state beneficiary of a project in order to register it. But uh, the nature of this uh, of, of our our project is that it doesn't have a state um, partner. И второй момент еще который здесь ну это мы в эту дискуссию не хотим сейчас встаревать потому что министерство экономики регистрирует проекты of technical assistance международная техническая допомога То о чем мы сейчас говорим по сути не является международной технической помощью. Но Министерство экономики регистрирует эти проекты при условии, что вы можете их убедить, что это международная этическая помощь. Поэтому... Но, но с, с, как сказали мои коллеги, с 1 января случилось изменение, важное изменение о том, что НДС может быть зачислен как расходы по проекту при условии, что вы не плательщик НДС. Вы не плательщик НДС. Второй был вопрос там какой еще? А про партнерское соглашение. Там там есть четкий формат партнерского соглашения и на этапе полной заявки вам нужно его предоставить подписанное в оригинале. Вот здесь вопросы здесь. не говоря, крепли. I didn't get the uh, final day um, uh, to get back to you by email. When is the last day to ask you questions? April thirtieth. So this is on Monday. This is on Monday. So you work on Monday. Yes. Mm -hmm. Email works twenty-four hours. No, considering holidays, etc. So you, this is the thirtieth, yeah. Но, но про, э, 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 вопрос был по поводу, когда можно задавать последние вопросы. Но вопросы до какой даты? До 30 апреля. То есть мы их собираем до 30 апреля и потом у нас есть еще 10 дней подготовить ответы и опубликовать их. То есть мы опубликуем ответы 10 мая. То so, 10 of May is the last day when we can publish the answers Да, и, и в принципе там нету запрета, что вы можете, не можете нам задавать вопросы после 30 апреля. Вы можете. Просто у нас нет обязательства на них отвечать. Но мы можем ответить тоже. Доброго дня, Марія Колесник, координатор асоціації діалог з ладу. Я прошу детальніше розглянути випадок, коли подаються на грантовий конкурс саме консорціуми, тому що асоціація діалог з ладою є неформальним об'єднанням багатьох організацій юридичних осіб. Ось, і багато наших організацій має бажання подати досить комплексний проєкт на даний грантовий конкурс. Чи нормально сприймається процес, коли подається від асоціації основна організація грантоотримувач і з нею йде команда партнерів? Тобто, в принципі, всі мають єдину ідеологічну платформу. Вона дуже гарно перекликається із ідеями грантового конкурсу. Це перше питання, тобто з приводу неформального консорціуму такого. він існує в принципі у нас, але самі організації вони є юрособами і, відповідно, все буде офіційно і юридично. Це перше, друге, також в асоціації діалог з владою є, скажімо, вже створюється національна платформа по питанням східного партнерства з білорусами на досвід. Цілкому рівні тут в аспектах конкурсу зазначені питання щодо східного партнерства, але коли ви озвучили пріоритети країн-партнерів, ви говорили про Україну, країни Європейського простору і так далі. Прошу уточнити з приводу Білорусі. Білорусії. Ту кошти. Кен консорція? Консорціуми можуть подаватися на якісь другие проекти. Здесь не предусмотрена подача заявки від консорціум. Вот. То есть здесь должен быть заявитель, который может иметь формальных партнеров, с которыми подписаны э, с, э, соглашения. Но никто не запрещает описать в проекте, что все они между собой являются консорциумом. Я думаю, консорциум. я думаю что важно... Но. Слышь, Нет, есть, есть понятие подачи консорциуму. Это отдельный случай. Здесь такого нет. Но все-таки, если есть один applicant, который на собой берет все ответственность, так, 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 и потом вы выделяете так. это проект проектах конечно, это возможно. То есть, это как формально, не... вы только как одна организация То есть, это одна основная организация, Юрособа, и у из нее много партнеров. Нет. Вот в таком нет. формате. Да. Да. Без Юрособы? З юро... всі Юрособи йдуть. Ні, якщо всі юрособи, так то Консорціум не може подаватися як... як лицо. Всі, всі організації і основна організація грантоотримувач і партнери всі юрособами. Тобто, відповідно, основна організація бере на себе кошти розподіляє їх між партнерами в рамках реалізації проєкту, відповідно до укладених домовленостей між ними. Да. Так. Второй вопрос був про восточне партнерство і Білорусь. Да, обмен опытом с Беларусью возможен, как и с другими странами. Но заявитель из Беларуси быть не может. Партнер из Беларуси ну, быть добрая. не может. И партнер тоже не может быть. Доброе. Скажите, пожалуйста, ассоциировать. Партнер из Беларуси не может. Ну, для партнеров там указаны географические критерии. Это Украина, страны Европейского Союза или страны Хорватия, Сербия, Косово. Но он может быть участником проекта. Может быть ассоциированным участником. Ассоциированным участником. Скажи, пожалуйста, для ассоциированных участников, чи нужно подписывать партнерство, что есть на кшталт партнерского договора? мы просто регистрируем их все? Нет, там есть в форме заявки по ассоциированным участникам, там есть один раздел, где нужно описать, кто они и какую роль будут выполнять в проекте, и все. І ще одне, прошу розвіяти такий міф: деякі колеги, які мають гарний досвід роботи в проєктах Євросоюзу, свідчать, що організації, які не мають, тобто не отримували ще гранти від поданих грантових конкурсах ліпше їм не претендувати одразу на значні суми, так скажімо. Тобто, мова взагалі йшла про якісь там 40 тисяч і так далі. Тут, в принципі, в конкурс за 100 тисяч мінімум, і якщо говорити по першому пріоритету, наприклад, відповідно до цього. Цього, як ви порадите змоделювати і як це пристати? Чи обирати організацію головного грантоотримувача, яка обов'язково мала вже досвід співпрацю, і роботи по даних грантових конкурсах і вигравала їх? Чи це не обов'язково і в такому випадку на що можна розраховувати? І якщо, наприклад, основна організація грантоотримувач такого досвіду не має, але такі мають партнери з досвід, тобто як в цій ситуації ліпше змоделювати проєкт?

В этих кофе предложений у вас есть минимальная сумма 100 тысяч. Что мы должны делать? И если партнеры имеют опыт, а аблок не имеет опыта, будет ли это учтено? Ответ. Uh, мы уже наверное, говорили об этом немножко. Uh, у нас нет четкого какого-то процента, но есть раздел 1 uh, при оценке uh, полной заявки, где оценивается финансовая операционная способност организации, mm -hmm. потенциал. И если у вас нет подтвержденного опыта, то вы не получите там достаточно баллов. Соответственно, ваше общее количество баллов не будет достаточно высоким для того, чтобы получить То есть, отсюда логично, это то, что я уже говорил, если у вас были маленькие проекты раньше, на 20 тысяч, а вы просите на 200 тысяч, у вас нет подтверждения, чтобы мы могли вам поставить там высокие баллы. Но, что касается партнеров, то здесь учитывается совокупный опыт и заявителей, и партнеров. Тобто, якщо у заявителя нету партнерів есть, то это учтеться и бал буде общий для заявителі выше. више. Mm -hmm. Тобто, в принципі, нормально. І ще останнє питання. Скажіть, будь ласка, якщо ми не, не плануємо брати в офіційні партнери проекту органи влади, але якщо вони, скажімо, нададуть листи підтримки щодо даного проекту, чи є це сенс, чи тут тільки можливий формат, щоб вони йшли офіційним партнерами чи асоційованим партнерами? понятно. У нас нет требования ни про какие письма поддержки. То есть в форме заявки о письмах поддержки речи не идет. Поэтому если они есть, если их нет, то я не могу сказать, что это на что-то повлияет. I think um, what is more important is a convincing concept note and a convincing design of the project. So even if there is a letter of support from someone else that may be useful but what is probably more important for us to give it a high as assessment is that the project is properly formulated and that it's um, uh, that the activities that you're actually planning do match, то есть ответ был то есть даже несмотря на то что будет какое-то письмо поддержки главное чтобы это был убедительный проект убедительная концепция проекта которая бы четко описала и убедила в том что проект будет и цели будут достигнуты не имеет Не Уточните, пожалуйста, документы в ПОДОР в каком виде они должны быть? Это да, должны быть нотариально заверенные переводы всех этих документов? Да, это хороший вопрос очень. Там требования, чтобы вы должны будете туда загрузить устав, например. Ну, И там требование, что вы загружаете устав в оригинале, то есть отсканированная оригинальная версия, после которой в этом же одном файле, в pdf файле идет перевод на английский язык, но возможно не всего устава, а только частей, которые подтверждают, что вы подходите для этого конкурса. Но это все должно быть в одном файле. А остальные документы, там финансовые документы. Это, это... отдельный раздел есть там. Туда а загружаете нет. отдельным одним файлом финансовый отчет. Переводы их нужны или нет? Там цифры. Поэтому там, где цифры, я думаю, перевод не нужен. Там, когда вы будете финансовые документы заполнять, вы... Да, там, там вы заполняете сначала в подоле табличку, и туда вводите в цифры. Берете из финансового отчета, там на английском написано, что вы будете. И потом, как подтверждение, загружаете оригинал финансового отчета. Уже без перевода, да? Да. Спасибо. Еще вопрос? Пожалуйста. Ще питання щодо мови. Проєктної пропозиції. Вона подається англійською мовою. От чи були у вас випадки, що ви відчували, що проєктна пропозиція є незрозумілою саме через погану англійську мову? Тобто, у нас практика така, що ми, хто володіє англійською мовою, пише проєктну пропозицію, але це, звичайно, не є досконала англійська. Ось як би ви порадили краще аплікантам зробити? Можливо, писати українською наймати професійного перекладача, щоб воно було зрозумілим? The language does not have to be perfect, but you have to see as well that if we receive a lot of applications, it makes our life easier that we have a rough idea of what is planned. Um, so um, maybe it, it is always worthwhile to have someone to go through in order to see whether it's comprehensive. Of course, you don't have to hire so, um, an interpreter. So because no, it doesn't have to be perfect, but at least um, we should have. Ответ, что язык не должен быть идеальным, но у нас при том количестве заявок, которые мы получаем, у нас должно быть четкое понимание того, что там написано. И, то есть, естественно, хорошо, если кто-то сможет просмотреть эту заявку для вас, но у нас нет никакого обязательства или вам такого совета, что кто-то обязательно переводчик должен вам ее переводить. То есть мы не ожидаем такого качества заявок. Но понимание должно быть сразу. О чем там? Світлана Коночу. скажіть, будь ласка, коли подається фінансовий звіт, ви сказали, за останній рік, це має бути до 1 січня чи до початку оголошеного конкурсу? Ну, як правило, фінансові, фінансові роки у нас співпадають з календарними роками. Ні, ні, ні. За, за повний закінчений рік, тобто на, на даний момент це 2011 рік. одинадцятий рік. подавати до 21 травня, чи потім зараз з першого подавати, коли повинні в Падорі загружати до 21 травня. Тогда, если больше нет вопросов, мы поставим все эти вопросы на сайт.